Скажите, пожалуйста, вы рады, что мы наконец-то добрались? Да! Давайте так, пару слов. Это была для вас долгая дорога? В целом, все ли вам понравилось? Да. А что особенно вам понравилось? То, что соседи просто хорошие. Итак, мы все были хорошими соседями на протяжении 2 суток. Давайте поаплодируем друг другу. А теперь очередь второго отряда представить. Тебе балкон надо рэп, из мелким ничего не будет вес, держать формат на карбуре, я дыхнул на заре, нашел ее. Получаю я себя, весьма не получаю, даже не случайно. Будет нормально все без фона. Кстати, прозрачным, но все равно нормально будет. Шоу. И он был в Хард. Потому что все засветить всегда. Ой, кто там светит? Котик, котик. Вот сама фотка.
Сейчас упаду, будет вообще супер. О, как это? Luxury zone. Ваша реакция? Шикарно. Я согласна. Да, задумчивый какой-нибудь там чувак. О. Да, не останавливаемся. Кто-то купается, давайте снимайте. Ну ладно, не смущаем никого. Ой, наверное, сказал, он буёчек. Цвет. Ой, боже, там еще чай. Там белый. Вот, да, вот, вот. Ничего не вижу. Он белый сидит. Белая белочка. Ну там, короче, где-то. Чуваки. Да, реально. Чтобы готовиться к Олимпиадам. Обязательно. Так. А как солнце падает красиво. Распаковочка. Обзор. А, вот. Смотри, ты едешь туда, он тебе еще и засрала. Подождите, вы куда? Выходим с тебя. Опа! Как неожиданно и приятно. Я стала вожатым. Очень я надеюсь, что мы сюда еще вернемся. Нет, все, нас в море отправляют. Хотела сухой шампунь. Она не выпадет. Опа. Она выпадает. А что это? Расческа. Я не могу, у меня волосы очень быстро становятся жёсткие. Давай я к себе положу. Давай. Я не буду, что мы вдвоем. Привет. Итак, готовы? Так, давай, ты стартуешь. Итак, раз, два, три, поехали! Супер! И вы справились большие. Именно такие лучшие художники нашего лагеря сегодня в течение целого дня. И вот 7 знамен развиваются над нашим лагерем. Делал то, чего никто не смог. Люди должны сказать спасибо за песок и солнце свет. Доводится рыба в море синем. Наверное, не смог сказать. Эй, знаешь, кто небо, землю укрыл, зажег на небе звезды. Кто украл огонь из пещер, где рыском белым. Этого дня, чтобы включить режим лета и сердце солнцем согрето. Забудь тоску, поехали в лагерь.
Маленькие, невероятно сияющие солнца разлетелись по вселенной. Они собирали вокруг себя десятки планет, поддерживая и вдохновляя. В космическом пространстве собирают все новые и новые истории. Мы с вами готовы? Поехали! 10! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Друзья, большое вам Сама с собой станцевала, поняли? Поняли? Насколько мощная. Передайте свои ощущения. Все хорошо. Быстрее зайдете в воду. Ну ладно, намочу. Что здесь? Красиво, красиво. Все мокро. С любовью. Как ты неправильно пришел? Ну ладно. Думаю, нельзя допивать. Ветер активировался. Ну, мало ли что ты умеешь. Снимаем путь, как бы, да? Он еще так играет цветами, как будто в городе. Да. Это реклама социальная. А, да. Давай! Сюда!
под грустную музыку. Тебе не видно. Давай Блин, вместе. ничего не видно. Ты что, меня так хочешь? Ну да. Давай вместе. Так сделай типа селфи. Да, держи рассказ. Я пока буду качать дорогу. Давай рассказывай. Сейчас я достану свой. Короче, что мы? Давай нормально снимай, тебя не видно. Что рассказывать? Это мы у физруков. Переверни его. Автографы. У Да, меня... у меня 6, а у нее? Математика изучить. Ну, короче, я первому пошла автограф брать, там все набежали, да, я ему дала черную ручку, и он забрал ее до конца. Минут 20 мы там стояли, минут 30, ну час, ладно. Ну вот сходка была, короче. Нас уже отправляли на дискаш, но мы все-таки нашли еще 2 потеряшек и собрали легенду. Это вот только у нас такое. Смотрите, смотрите. Дорогу педагогам. Все. Мы сейчас пойдем. Ты закрыла динамики. Мы сейчас пойдем на столки смотреть. Куда бежим? А вот телефон надо ставить. Я снимаю, я снимаю. Ты так постоянно бегал. Ты так постоянно бегал? Не начался еще. Не начался, мы зря бегали. Начался это бегать. Снимать. Я оператор. Говори привет. Я устал. Мы почернели. Ой, там луна. Пацаны. Давай ко всю подойдем. Пожалуйста. И ночью опятой лагерь зовет нас ко сну. Доброй вам ночи, наши девчата. Доброй вам ночи, наши ребята. Доброй вам ночи, вожатые наши. Завтра мы снова в путь. Всем спокойной ночи. Смена стала днем короче. А теперь обнимашки для наших. Ой, какое красивое освещение. Давай позируй. Вау, ты такая... Мяу. Красиво выглядит. Поговаривают, здесь прыгает девочка во время того, как у нас идет дискотека и Орляцкий круг. Это во влог пойдет. У меня юбка. Я не смогу добежать. Нет, я с шортами танцевала. Нет, не плевать. Себя и дальше мы уже с вами путешествуем. Так, ребят, смотрите, у нас сегодня с вами вот такая вот очень дворец, замок, который носит название Воронцовский дворец. Находится он в Алупке. Позволит себе отдыхать в любой точке мира, но они предпочитали Крым. Почему Крым? Представьте, вот вы находитесь в зоне незаметно для человеческого глаза, для человеческого организма, для природы это очень-очень. Зона это Мрия Resort and Spa. Действительно, все ее
ягодки, пойдемте, похожие на земляничку. Красиво. Они сплетены из тонкой рисовой соломки, а сохранились от первоначального убранства циновком 180 лет. Портрет хозяйки дворца и кабинета Елизаветы Ксаверьевны Воронцовой. Жена особенно ярко проявилось дарование липщика Романа Фортунова. Это его работа и 4 помощников. Особенность орнамента состоит в том, что здесь не одни соблюдение традиции зимней соответствует. Обычно разумеется разные редкие экзотические растения различных континентов земного шара. Деревья орануфарии были возлюбленной Диляры, которая умирает, и он просит скульптора создать что-то такое, о чем бы я вот эта душевная моя. И его называют мину. Когда ночью он влажный от росы. Движется, стоит. И тоже склоненные деревья отражаются как в зеркале. Так и назвали. Зеркальное дерево, зеркальное озеро, пруд зеркальный. Но рассказ «Девочка». И вот там в этом рассказе описывается наше вот Лебединое озеро. Да. Ребяточки, фотографии.
оттуда. Походку оттуда. Или туда, без разницы. Обратно. Давай, иди. У меня камера тряслась. Все, пошли так. Просто не видно. Нам надо быть там через... Я вижу всему. Улыбайся. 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 Ты черная. Ты черная. Я черный. Улыбайся. Нас почти не видно. Потолкни его туда. Давай две. Блин, просто вам не доптать ноги. Давай научимся танцевать. Квадратик. Вальс? Да. Ты мужчина? Ай, нет, я женщина. Давай в твою сторону. Какой ногой? Да нет, ты не квадратиком шагай. Квадратиком шагай. Нет, я умею танцевать, знаешь, типа? Бля, я не хочу батарейку. It's my life. Из естествознателей, путешественников, географов, картографов. Это крымских гор центральных. Самое интересное, то же самое с нашими крымскими горами. И лошадей, которые вот скакуны, даются нижние части легкого, и именно после вот эта вот дорога, море у нас уникальное. Порода дерева из которого... Блин, ничего не передает камера. Я бы так ходила по здесь. Да, она такая, да. Ну, типа, ты видел когда-нибудь такую кассу? Там клетка, мы туда пойдем? Три дня. Ножки помочь. Это наш первый зал из... На 4-м этаже, поэтому мне кайф. Дождей, ливни, таяние снега, вода впитывается в землю. Проходя сквозь землю, попадает в породу, а камни от потолка до леса, точно такого же, как... Здесь самое главное, становитесь внизу, здесь на площадке, где работает ударник, главное, чтобы... Это выглядит очень страшно. Тут реально на хоррор похоже, посмотри. Ну, смеешь мне это видео и фото. Так что не увидите, просто скажете, я расскажу еще раз. Да, реально, еще есть фотоаппарат. В пещере нету лавок с колбасками.
на море и столовых. Вот мы в столовую с утра зашли, ну 300 рублей с человеком, а нажрались так еле вышли. Там таких столовых.